Ноги голове сказали, мы сегодня не страдали, на путях греха не были, а в собрания ходили. По пути прямому мы идем все вместе к неземному дому. Руки вдруг подали голос, добрый, мы сорвали колос. Дело доброе свершали, брату в нуждах помогали. Нашими руками путь украсим в небо добрыми делами. Тут глаза не утерпели, мы с любовью глядели на леса, на облака, где видна его рука. Будем нашим взором чистым видеть небо, грех считать позором. Мысли вдруг зашевелились, к сердцу тихо обратились. О Христе мы размышляли, сердце мы не обокрали. Чистыми мыслями Бога прославлять, светлыми сердцами. Хвалился Павлик Ленни, я все могу на деле. Играю на гитаре, как соловей пою, а в слове нету равных. Я знаю, как ответить, и на разборе первый нигде не отстаю. Так долго мальчик хвастался, что вдруг не стало сил. Устал, запыхавшийся, у Леночку спросил. Я уж говорю 2 часа, а ты молчишь, как рыба. А я, Павлик, и думаю, что ты большой, как эта глыба. А я мала и все могу, лишь Господи Христе. И оттого мне хорошо и радостно в душе. Аминь.